Это на Валерии Гостера. Вторая жизнь. Один день моей жизни. Сделать очень много 2. человеков. Еще один день из Почему моей один, жизни. если Собственно, тут уже вот 2? вам еще один день с моей жизни. Значит что? Это не куча чего-либо. Это лошадь, кто не знает. Вот она. Так как мы Я живем знаю, в что это прекрасном лошадь. месте, красивейшие пейзажи. Кругом густой песок. В воздухе пахнет кобылой. В общем, место Кобылой? максимально романтическое. Она очень любит походы, наверное. Ну, посмотрите на ее образ жизни. Да ладно. 100% любит походы. Значит, в поход Она мы возьмем спит. пакет майка, ночничок, карты и О, прибор для фотокарточек. Карты это важно, и можно поиграть. Это же вот эта фоточка. Блин, я забыл, как это называется. Короче, я такие видел. Да, я выгляжу шикарно. А также перекус. О, печенюшка. Я бы покушал бы. Чтоб я уже поел бы. Ай, ладно. Защита от солнца. Это Утречко правильно. доброе. А у нас, знаешь что? Поход! Ничего Алло. себе, прямо в ухо. Мокрый Вилли. Пойдем О, пойдем мокрый гулять, Вилли? гулять. Пошли Вообще гулять, опасно. пошли гулять. Мокрый Одевай этот Вилли. намордник и поперли. Это не намордник. Эй, пробуждение! Надеюсь, ты выспалась, у тебя отличное настроение. А зачем утка в поход? Зачем тебе утка? Положи ее. Кого? Ахайо! Олымко, как мы Ничего собираемся? себе приветствие такое. Ну, такое себе, если честно. Харя сонная, заплывшая. Я бы никуда ее не выставлял. Так кого? Так, перестань. их Так, я сказал, сейчас. хватит. Стой, она стрёмная. Ты даже не получилась на ней. Я тебе не покажу. Тура, тебе этого лучше не видеть. Да нормально. Перестань угрожать мне пакетом. Я понял. Хорошо, перефотуй. Так, возьми эту сумку пока. Иначе эта лампа будет тупить тебя, пока ты ее не возьмешь. Тебе нормально вообще, не? Если что, это лампа, а не я, окей? Да бери ты ее уже. Шикарное место. Дай фотик. Фотик. Какой пис? Я не тебя фотать собираюсь. Я буду фотать прекрасный водопад. Красота, да? А почему не меня? Дам. Ля, посмотри. Давай тебя около дерева, раз ты Знали, просишь. что в СССР были адекватные дети? Но уже нет. Нету СССР. На месте появился Россия. Да ладно. Ой, подожди, не-не-не, там ты просто некрасиво получилось. Там ляпа дурацкая, кривая, уши торчат, что-то как-то не улыбнулась. Подожди, ну бывает, что ты дуешься, давай перефотаем. Станови заново фоткаем. Скажи, сыр! Красиво. Чё? Лошадь. Что-то прошлое. Что-то не так. Не-не, подожди, вот это вообще не стоит. Только не обижайся потом. Лошади нет. Это одна из причин, почему я твои фотки не они лайкаю. приехали, но то нету. Что за фото? Ну что это такое, ты посмотри. Ты себе Инстаграм хочешь или фото на документы? Поработай. Сделай какую-нибудь эмоцию, что-то. Вот, Ян получит твои меткости, конечно. У нас одна печенька. Я вот что предлагаю. Стой. Нет. У нас одна печенька, но мы можем решить, кто будет есть с помощью карт. Значит, сыграем. Давай. Колода будет здесь. Ты готова проиграть вон ту вкусную печеньку лучшему игроку в дурака? А? Дурака? Ой. Козырь. Где козырь? Ты такой взгляд, будто ты жулик. Ты же не жулик. Смотри в свои карты. Она жулик. Если Она захочешь кого-то обыграть в карте, тебе нужна будет ловкость рук. Ой, я вижу интерес твою ж. Как тебе такое? Я могу показать тебе один фокус. Подумай о любой карте. Загадай ее. Выбирай. Сейчас карта считает о том, о чем ты думаешь, и она проявит себя. Такс. Ну, у тебя в башке пусто, карта говорит. Так. Вайл, что такое Вайл? Почему у меня больше запечатлим этот момент? Это шулер года. Обманщик. Это на английском, пожалуйста. На английском, на русском. Я просто не хочу это переводить, ладно?
И напишите в комментариях, что это за... А ладно, не надо, я сам. Алла, распространите эту фотографию везде. А подожди, Так, я сейчас это я переведу. фотою себя. Такс. Ну, у тебя в башке пусто, карта говорит. Угу. Так, Вил. выбирай. Сейчас карта считает о том, о чем ты думаешь, и она проявит себя. Такс. Ну, у тебя в башке пусто, карта говорит. Угу. Так. Вилд. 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 Дикий. Вилд это значит Дикий. дикий. А танк Wild. дикий. И только мысли о моей кобылке давали мне силы на выживание в том Значение лесу. Я остановлено, мы охотился уже поняли, это дикий. на деревья. Ну что это Стопэ. так? Блин, я случайно это... Все. Так. Вайл, что такое Вайл? Почему у меня больше... Дикий. Запишем этот момент. Это шулер года. Обманщик, кидала. Распространите эту фотографию везде. Так, а теперь я сделаю селфи, не обращай внимания. Да ты тоже жулик, ты фотографируешь ее карту. Я фотою себя. Так что не без Ага, стоп. так Всё? надо. Так, я не понял, ты чем играешь вообще? Как ты вообще, что там? Что? Чего? Чем ты играешь? Цифра Я цифре, ничего. либо масть к масти. Я, короче, понял играть в эту игру. Вейт. Дикий. Не понял. Чему? Что ты бросила? Я скину карту с черным сердечком, потому что у меня с папоротником черным мало. И я потом... Чё? Кого? Кого? Это нечестно. Это У меня тут есть победа. даже снимки, что ты жульничаешь. Ты рисуешь карты на ходу, это нечестно. А Требую реванш. Game over. Карты там, я не вижу, что у нас даже. Нафига ты в мою колоду это запихала? А теперь лагает все. Что ты наделала? Что ты мне карту пустую свою тупую подкинула, которыми ты играешь? Ты что за бред вообще? Молодец. Теперь у меня есть белая карта какая-то. На. Да в чем... А, то, что ты сломала мне игру. Тем самым, что закинула мне карту свою тупейшую. Просто ненавижу тебя. Все, это моя печенька. Просто блаженство. Ты даже ее не ешь. А, ты ее не получишь, до свидания. Конечно, не получу. Лучше ты. Ты же и эту печеньку облизал. Нормально нож забрать. такое. И печеньку на. Нормальный такой проигрыш. Ты думаешь, я с тобой буду продолжать играть? Даже под Сломала водой. колоду. А карты не сломаются, если будешь играть под водой? Невероятно прекрасно. Я думаю, что карты Очень сломаются, вкусно. потому что... Так, на 5 секунд отойду в кусты, сделать свои дела. Ты стой здесь. Ага, потом да, я да, вернусь. да, да, делай свои дела эти. Что за- Какого? Ой, бля, почему так здесь. холодно? Так, у все, нас? и сиди здесь. Как будто собака какая-то. Я хочу отойти в лес пописать. Пойми, перестань вести себя как мопс с глистами. А так ты меня догонишь, а? Раскольчик. Воу! Ничего себе такое. Вот это я пописать сходил, блин. Кого? Ну да. Где Без это малая? крови. Ау, где она Никого есть? Что это за нету. озеро? Хорошо, что когда я Уходите, отхожу никого далеко в нету туалет, дома. я беру с собой журнал выживальщика. Да И в ну этом нахуй. лесу уже 15 секунд, поэтому могу сделать вывод, что я заблудился. Бэмби из мультика. Хорошенькие мои. Стоять. Я в диком лесу уже. 15 секунд, я одичала.
Я сдеру с тебя шкуру. Я заблудился на сим... Это как будто какая-то другая игра. Потому что та игра не была такой светлой, не было хотя было животное. Ну, короче.